Всем привет! Вы на канале Лиска ТВ, и сегодня мы будем делать вот такую вот тарелочку. Вот. Для начала нам понадобится форма тарелочки, клей, ножницы и пищевая пленка. И, конечно же, картон. Можно взять любые цвета и емкость какую-то. Вот я тут уже чуть-чуть нарвала. Для начала нам нужно отрезать чуть-чуть пищевой пленки. Вот. Взять нашу тарелочку, клей и чуть-чуть вот таким вот образом тут намазать все. Вот. Вот, я намазала. Закрываем клей. Берем нашу пленочку и аккуратно приклеиваем ее. Вот так. Поправляем, чтобы тут не было воздуха, стараемся. Примерно вот таким вот образом. Потом мы берем нашу картоночку и рвем ее вот на такие вот части. И можно и больше. И кидаем в нашу емкость. Вот. Вот я сколько уже нарвала. Потом мы берем нашу бумажку и ее мажем. Вот. Приклеиваем. И так проделаем со всеми. И стараемся наклеивать друг на друга, а то вы, когда будете снимать, у вас все развалится. Вот какая-то. Вот, как вы видите, я уже это все сделала. Потом нам понадобится только наш клей. Мы берем и все тут промазываем. Все. А то у нас может не получиться. Вот. Можно еще клеем ПВА промазать. Вот, у меня получается такая формочка. Мы ее ставим засыхать на 2 дня. И всем пока-пока!